Сіло ровно. Мирноградська громада, зона бойових дій, залишки людей, які ще залишилися тут в місті. Сьогодні 1 січня 2025 року. З новим роком! В живут. Это тоже время. Да, Это поэтому такое. я об этом как раз сейчас вам скажу. Вы знаете, я вот с четвертого года родился, я что рассказывал вам. И было время в 90-е, я не знаю, как вы жили, но я помню, как я со школы возвращался домой. И маме говорю, что кушать. И мои заслуги, то, что я здесь, ну нету. Ни капельки там или ни, ничего я не сделал. Но сделал что-то в моей жизни когда-то Божий Сын Иисус Христос, который поменял. Вы знаете, я хотел на Новый год сидеть дома с семьей. Знаете, я честно, меня в гости пригласили. Ну, Вы знаете, позвонил брат Леонид Захарович, позвонил Женя, приедь. Один день, второй. И вы знаете, я смотрю, а до этого вот не, я хотел до Нового года успеть, но не получается. Вот не получ... одно не получается, второе не получается. Идут в один день, знаете, то люди звонят, вот так за рыбу тоже и говорят, Женя, возьмешь рыбу, если поймаем? И у меня первая мысль, ну если поймаете, возьму Покровский, говорю рыбакам. А сначала у нас было похолодание, причалы пустые, никто не ловит. Приморозок был минус 5. Все, рыба остановилась, пустые. Вот хочешь купить для себя, знаете, и не можешь. И вот они звонят полчаса времени и говорят, Женя, за полчаса 250 килограмм. За полчаса. Я понимаю, это Бог сделал. Вы знаете, это сделал Бог, который для человека может делать несравненно больше. Вы знаете, он заботится. То, что мы сегодня тут, это сделал только Божий Сын, поверьте мне. Это не наша заслуга. Я бы со своей семьей праздновал, я вам честно говорю, с детьми. Но вы знаете, я смотрю, так устраивается, идет все это рыба, это все, и которые надо просто ехать и раздавать людям. Вы знаете, начало выстраивать, я понимаю, надо поехать. Вы знаете, сказать о том Боге, который пришел, когда мы сейчас будем праздновать Рождество. Я думаю, так разве ему было плохо там с отцом, с ангелами? Вы знаете, где нет войны, где нет меды, где нет горя? Нет, ему было там хорошо. Даже лет назад он уже не будет рождаться. Но он вы знаете, кому-то положил на сердце каким-то рыбакам дать рыбы, кому-то спечь хлеба. Вы знаете, позвал нас дорогу, мы смогли оставить свои семьи дома и приехать сегодня к вам с вами праздновать этот Новый год. И поверьте, я не жалею, что я нахожусь сегодня с вами. Поверьте мне. Потому что я понимаю, что это делает Божий сын. Это Его забота. И он не просто вам, вы знаете, там говорит, что он любит. Но он действительно заботится о вас. Я в это вижу. Я в это верю. Вот Божий сын который переживает сегодня за каждого человека, он всегда больше переживает за душу человеческую. За душу человеческую, друзья. Мы напоминали вам и будем напоминать, что необходимо молиться, друзья. Призывать имя Божие. Благодарить Бога. Не, ну, нам, вы знаете, мы ничего, мы только послушали с Бога, нам что дали, мы приехали и привезли к вам. И вы знаете, его любовь, и о его любви, мы сегодня можем вам рассказать. Поэтому пусть вас Бог всех благословит. Сейчас Леонид Захарович помолится. С вами за страну нашу, за нас, за вас, за нас. Чтобы Господь берег и хранил каждую жизнь. Чтобы защита Божья стояла над этим селом. И чтобы мы встречались еще с вами в мирной стране, в других обстоятельствах. Отец Небесный, Благодарим мы тебя, Боже, обращаемся Благодарим. к тебе сейчас с благодарным сердцем. Благодарим тебя, Господи, что ты заботишься о нас. И, Господи, в это время, когда, Господи, почти нету нигде тут магазинов, Господи, здесь нету, Господи, предприятий, все остановилось, Господь, ты продолжаешь заботиться, Господи, через наших друзей, Господи. И они пожертвовали своим, Господи, временем, своими семьями, приехали сюда, Господи, помочь немного нам. Слава Тебе, Господь, и сказать нам о Твоей милости, о Твоей любви. Боже, благодарим Тебя и за них, и за то, что ты хранил их в пути, и за то, что ты и сегодня нас не забываешь в лице их, Господи. Ты сказал, мать забудет грудное дитя, а я вас никогда. Ибо я возлюбил вас любовью вечной, и потом простер к вам свое благоволение. Слава тебе, Господь. Ты послал и сына отдал за то, чтобы, Господи, ни один человек не погиб, но все пришли в Твое царство и покаялись в пан, Боже наш. Благодарим тебя за твою безверную любовь. И, Господи, мы познали твою любовь, которую имеешь ты, потому что ты ее проявил через Сына Иисуса Христа. И, Господи, благодаря вере в Твоего Сына мы, Господи, подражаем Ему, потому что Он учил нас заботиться друг о друге. Господь, научи нас. И в нашем силе ровно, чтобы мы тоже заботились друг о друге, Господи, и видели, Господи, человека в нужде, в крайней, Господи, помогали друг другу. Господи, благодарим тебя и за это общение, и просим тебя, Господи, пусть придет конец этой войны. Мы молим Тебя, Господь, и прогоняем этих всех духов войны, которые желают и жаждут, Господи, пролития крови, разрушения, Господи, наших наших. Господи, домов, Боже, жилья нашего, Боже, мы стоим против этих духовного мира. И сегодня приглашаем милость Твою, Господь, и уповаем на нее, что, Господи, она закончится рано или поздно. И мы будем вместе, Господи, дальше жить и отстраивать наши, Господи, жилище и нашу страну, и нашу Украину. Боже, благодарим Тебя за все. И пусть прославится Твое имя, Отец и Дух Святой. Аминь. Аминь. Отче наш, Служи на небесах. Да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, подавай нам на каждый день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не уведи нас в искушение, но избав нас от лукавого, и во Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. С Новым Годом у вас! И Чтобы вас ждали. Будем Чтобы жить! И будем все, все, все Чтобы Господь вас всех сегодня да. поменьше, сошли, делайте! Благодарим христианскую миссию за, за потребку, за хлебушек, за рыбку. Храни вас Господь. Дай Бог, чтобы миром нам всем дождаться и вам. И, и с праздником, здоровья, счастья, удачи вам. И спасибо за беспокойство, за, за вашу человечность. Мы вас любим. Спасибо большое. Пускай Бог вас благословит, Бог благословит и сохранит. И сохранит. За то, что без них... Значит, мир настанет на нашей земле. Есть да. не безразличные люди. Аллилуйя. Вы тут знаете, да. как дед да. погодный? Вы тут знаете, какой дед погодный? Пусть вас Господь Бог благословит, обильность сохранит. Все, будьте благословенны. миссию за Будьте благословенны. Спасибо, благослови. Будьте благословенны. Мы благодарим христианскую миссию за помощь 100-го года всех. Мира, добра, счастья, чтобы все были живы и здоровы. Будьте благословены.